За кражу и умышленное повреждение чужого имущества 28-летний житель Долинска предстанет перед судом. Как сообщили в областном управлении МВД, мужчина пробрался на базу рыболовного предприятия, где сорвал кабель и медные трубы с 2 рефрижераторных холодильников и воздушного конденсатора. Оторванные элементы он забрал себе. Общая стоимость восстановления поврежденного оборудования составила более 320 тысяч рублей и еще 6 тысяч – материальный ущерб. Максимальное наказание, которое грозит злоумышленнику – 2 года лишения свободы.